Котенка выпустил на улицу. Всего остерегается. Ну, пошли, рыжая, пошли. Пускай он выходит оттуда. Давай. Вот, выводит она его в свет. Боится всякого шороха. Все, смылся. Буска, Буска, ну-ка иди сюда, Буска. На свой голос вызываю его. Буска, иди скорее, иди. Ну, махонькая такая, все еще есть не даю. Материным молоком питается, но... Давай. Давай, вот она, мамка, иди сюда к ней. Вот она где. Ну, Буска. Первый раз вышел на улицу, и он потянулся уже. О, походная. Махонькая такая. Косточек как будто бы нет у нее. Но... Травка. Давай, за мамкой беги. Аж она воет, как его, в сторону. И опять бежит к дому. Притаилась. Вот так, дружба с миром смертельно опасна для нее. Вот она прыгнула. Куда прыгнула? В траву. А там и крапива может быть. Познавание мира идет. Вот так. Она безмолвно стоит и как будто что-то ей говорит. Рыжая, это твое чадо. Смотри, чтоб коршун ястреб не ухватили. Вот она выскочила. Буса, Буса, иди сюда. Буска услыхала мой голос. Давай, вот она где. Но Буска пришла опять. Протаренная дорога домой под крыльцо. Вот она знает, старается далеко не отходить. Вот так мать должна держать ребенка около себя, пока он не постигнет, что опасно. Но Буска бегает, а? Вот она подошла, махонькая. Ну, Буска бегает, а? Буска, Буска. Буска, иди сюда, иди. Буска, иди скорее, вылазь, вылазь. Ну, иди скорее. И она прячется, мой голос услышит, сразу из укрытия вылазит. Вылазь давай, вылазь. Но, пошли скорее. Но, иди скорее. Вот она, мамка сидит твоя. Вот она где. Ох, она Буска бегает, а.